Дорогие друзья, приветствуем вас на канале Никуйня. У вас большой проем камина, есть необходимость в двух створках, но не хочется посередине перемычку, так как она будет закрывать огонь. У нас есть для вас предложение. Дверь панорама. В своей конструкции она имеет две створки распашные, но без перемычки посередине. Дополнительно для регулировки подачи воздуха и тем самым регулирования степени горения в нижней части встроено поддувало. Размеры посадочные 560 на 1025 мм. В створках мы используем огнеупорное стекло до 1000 градусов. Дверь с панорамным остеклением – это прекрасное сочетание безопасности эксплуатации огня и одновременно панорамного обзора пламени. Далее на видео представлена дверь для печи, изготовленная также дополнительно для данного заказчика. Модель выполнена прямоугольной формы с одной створкой распашной. В нижней части расположено регулируемое поддувало. Посадочные размеры 500 на 400 мм. Створка ложится внахлёст на раму, щелей нет. Зольный ящик, который вы видите, будет использован в камине. Его размер 210 на 725 на 75 мм. Базовый цвет изделий черный. Краска выдерживает нагревание до 900 градусов, не облазит. При первичном нагревании происходит лучшая адгезия краски с металлом. При необходимости изделия могут быть покрыты патиной под золото, бронзу, серебро, медь, зелень. Мы изготавливаем дверцы для каминов, зольники любых форм и размеров, исходя из пожеланий и потребностей заказчика. Упаковка для отправки осуществляется в пенопласт, стретч, картон. При отправке оформляется страховка груза в транспортной компании. В диалоге с менеджером скажите, что вы с канала Никуйня, и получите персональную скидку. Если у вас возникли вопросы касаемо наших изделий или вы желаете оформить заказ, звоните. Мы всегда рады вам.